Так, пошла жара. Чувак не использует shift. Он просто одну крестьян. Подожди, он не знает, что такое shift? Больно. Приветик, я тут нашел одну легенду низкого рейтинга, которая играет в основном только на инках. Почему легенда? Farce Money, игрок из Испании, рейтинг 580 примерно. Но чем он легендарен действительно? Он входит в топ-10 по количеству сыгранных матчей в рейтинге. Это просто жесть. На самом деле топ-11, но у него больше, чем 12 тысяч игр. И половина из них 6 тысяч на инках. А здесь как раз и новый патч подошел. И посмотрим, что получится на инках, ведь пехота довольно сильно бафнута. Давайте смотреть. Рейтинг у обоих ребят 580 здесь. Farce Money. Он из Испании, кстати. И против Samps 4418. У него намного меньше игр, там что-то вроде 1600. Здесь 12 тысяч игр, это прям очень мощно. И реально, чувак играет только на инках. Подумайте, какие крутые есть всякие нации. Но инки? Это респект, я называю. Так, смотрим. У нас, кстати, аренка и с курочками. Ну что ж, прикольно, 7 курочек у нас есть. Сейчас мы разберемся. Пошли домики. Так, напомню, что каждый домик... Так, сколько ты будешь домиков делать? Пока лес не закончится. Мне нравится, как он их строит прям, да? Он их начинает строить. Нет, оставил себе чуть-чуть. В общем, бонус инка на домике, то, что домик дает 5 популяций. Мужик такой подумал, точнее не 5 популяций, 10 популяций, в 2 раза больше. Мужик подумал, наверное, надо делать кучу домиков сразу, стена из домов, экономия, просто до имперской эпохи, весь лес потратить. Класс! Респект. Почему так обычно не делают? Ну, потому что оставляют лес на лесопилку вообще-то. Ну, в принципе, можно тут рубить. Нормально. Старт такой туда-сюда, немножко айдла. Это пойдет. Реально? Сколько домиков? 7 домиков умножим на 10 лимита. 75 лимита он разблокирует. Здесь, кстати, игрок стандартно. 15 лимита себе разблокировал. Ладно, что у нас у инков в новом патче? Ну, на самом деле, не то чтобы много чего. Разве что, возможно, у них будет новый замок. Ну и скин камаюков там, да. Здесь у корейцев тоже, кстати, новый замок. Ну, корейцев, конечно, сильно переделали. Матч действительно играется на новом патче. Вот подтверждение. Кстати, где курицы? Тут среди куриц есть ауламы. Ну и в центре, как обычно, у нас курицы, плюс есть 5 реликвий. Разведка тылов. В принципе, ребята неплохо так катают, да. Давайте посмотрим, как они кабанов валят. Но здесь Farce Money пока, может, вот этим крестом будет кабана валять. А хотя, смотрите, какой у него билд. При 6 тысяч на инках. Он в каждой игре так играет? Я не знаю. Я тыкнул относительно недавнюю игру, которая мне показалась интересной. Так. Не двигаются эти челы. А где орел? Тоже в тылах? Да, проверка тылов. И смотрите, идеально. И как раз пока он строил дома, накопилось на лесопилку, он строит лесопилку. Блин, 75 лимита разблокировал, просто красавчик. Так, корейцы выбегают наружу. Вообще, если подумать, инки на корейцев. Ну... Это... мы раньше так делали. Он прям убил дерево, просто уничтожил. Все, замел следы. Блин, хорош. Как же... А что тут планируется? Это важно что-то было. Это прям важно. Вот тут, конечно, сидят основательные игроки. Какая-то важная тема была произведена. Идет расчистка. Ну тогда надо и эти деревья удалять. А с курицами что делать? Мы знаем или нет? С Подожди, мы кабанов знаем? Ну, вот это... Блин, так. Один выстрел. 30 секунд айдла, кстати, совсем немного для рейтинга около 600. Кабанчик как раз подъедается, 100 остается. Овца идет тоже в бой. Слушайте, идеально под ратушей. Чтобы крестьяне лишнего не находили. Туда-сюда, окей, лесопилка. Конечно, немножко на край леса. Здесь лесопилка очень здоровская, кстати. Так, разминулись ребята. В принципе... Ну новые корейцы, кстати, с фаерлансерами. Может, эта тема и пригодится против... Против чего? Не знаю, все равно, мне кажется, корейцы с их вышками. Никто не забирал у корейцев пушки, да. И, в принципе, порох. В принципе, порох довольно всегда хорошо контрил мезоцивы. Ну вот рокет-карты было бы интересно посмотреть корейские, которые могут очень далеко тоже стрелять. Так, ну одного кабана мы захавали.
Так, ждем здесь. Не, ну Форсмани играет, я бы сказал, пока что менее оптимально. У него меньше добытых ресурсов, у него больше кресты вот прям ходят, ждут. Вот эти дома, конечно, тоже немножко кринж. То есть у него, вот он, этот чувак добыл на мельницу. Так, ну один раз стреляет. И здесь вообще билд-то неплохой идет. В принципе, нормальное развитие. На самом деле. Стоит сказать, что у этих игроков максимальный рейтинг-то повыше. Там у Форсмани, по-моему, даже он там к 950 приближался. Ну, еще бы, столько игр. То есть это по факту единственный игрок, у которого больше 10 тысяч игр, да? Но рейтинг у него очень низкий. То есть очень низкий. У всех остальных там намного больше. Там есть и топы, и просто сильные игроки. 2К+, чуть меньше 2К. Но вот есть и такой товарищ. В принципе, интересно. А что у нас по АПМ, да? Ну-ка, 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 ну-ка. О, 15 и 11 всего лишь. Ну, на арене всегда АПМ не очень высокий, правильно? В начале особенно. Нормально АПМ. Так, а здесь что? Ух ты! Неплохо. Так, а это курица или что там? Не могу выделить почему-то. Так, и здесь мужик выходит на курицу всеми крестами. Нет, неужели он на форвард идет? А, он заимка идет на форвард. Или не идет? Я уже испугался, что он пойдет на форвард, он на курицу выходит. Ничего себе, блин. Он, походу, просто вот так вот куриц жрет. Курица очень быстро съедается. 65 еды буквально. И сейчас они пойдут на руках по 11 еды назад. Но он контролит, да. Хорош. Хорош. Кстати, в итоге айдла меньше у Форсмани. Кто готов к переходу? А вот, Сампс. Закореца делает 24-й переход. Так, а здесь под контролем или нет? Или уходим? Уходим. Нет, контролем жестко. Слушайте, неплохо контролит. Барак. Домики тут ничего такого. Так, давно легенд низкого рейтинга не было. Ну, не то чтобы супер низкий рейтинг, но все-таки низкий рейтинг, скажем так. Наверное, 800 рейтинг, я бы сказал, такой еще рабочий-крестьянский. Но все, что ниже, это все-таки, да. Тем более на таком количестве игр. Ну, ничего себе он тут контролит. Слушайте, хорош. Ведь охотники могут до 35 еды набирать. Вот 35 еды, все, больше уже никак. Больше уже только с разными приколами. Да, некоторые нации. Так, ну что, тут какие-то идут шахты, в принципе, ругаться сильно не будем. Ну все, курицы съедены без мельницы. Слушайте, не так дурно он их съел. А ну-ка, да есть курицу. Кто тут курицу оставил? Ну и ходьба. Посмотрите на добытые ресурсы, да? Ну это жестко. Да, сейчас, наверное, курицу принесут, но все равно отставание в 700 ресурсов. И это при том, что человек, у человека меньше крестьян, да? То есть он переход тебе не дает никаких ресурсов, правильно, добытых. То есть тут должно быть, наоборот, больше ресурсов. Ух ты, значит, эффективность крестьян прям низкая. У Форсмани. Так, а здесь что получается? Фасткасл либо не фасткасл? Делается кузница, топорик. Ну, не получается фасткасл. Вроде кузницу рынок строит, но много леса, надо вроде засеивается. В общем, добываем лес и спокойно чилим. Здесь шахта такая довольно уверенная. Кстати, две лесопилки, обратите внимание. Прикольно, конечно, арена теперь, нету стен сзади. Хотя как прикольно, вообще-то это... Тыловые стены можно и использовать, было бы кое-как. Так, ну здесь чувак прям шарит за экономику, мне нравится. Мне нравится, в принципе, он прям... Чик, сюда ферму под мельницей. Знаете, многие только под ТЦ ставят мельницу. Вот. А он так, нормально, понимает. Адаптируется. Так, дожираем. И здесь переход идет на 32 крестьян. 32 лимит. Но это очень поздний переход считается. Продвинутые игроки, если это капаются, то это уже Fast Imp. Fast Imp за инка, в принципе... Так, пошла жара. Чувак не использует Shift. Он просто одну крестьян. Подожди, он не знает, что такое Shift? Больно. То есть он не знает, что зажав Shift можно построить несколько зданий. Я даже не говорю о том, чтобы автофермы делать на ТЦ, а просто самому. Он сам их вручную, потом они расходятся. Ну, благо, хоть они расходятся сами потом. Вот они тупят, один крест остается, остальные на новую ферму ходят. Блин, мужик, ты вообще без шифта играешь? Или что? Или куда мы? Еще дома. Нужно больше домов. Так, здесь барак, стрель. Ну, все логично, возле ворот, как бы, да. Поджидаем. Врага. Ух ты, я пропустил бой, первую смерть.
Орла просто убили, орел даже не дрался со скаутом. Ну ладно. В принципе, тут за счет разведки, да, полная разведка практически. Так, и просто пацаны пошли на камень резко. Ух ты. Ну, инка, все здания по камню имеют скидочку, поэтому, блин, таким количеством мы на 2 замка накопим. Так, перешли, крестов не заказываем, сидим, чилим. Ну, в принципе, добытые ресурсы вот сейчас можно сравнить, когда все в одинаковой эпохе. Ну, окей, 600 ресов немало. Тут топорик, есть хомут также. Фермы по одной насеиваются чисто. Корейцы так-то быстрее камень добывается, поэтому тоже можно ожидать много замков. И вот уже 500 камня, ну здесь 300. Тоже топор, хомут. А, он здесь ставит здание. Слушайте, ну, интересно. Экономит место как будто. Так, одна ферма, пойдет. Что он видит в форсмане? Да, он все разведал. Хорошо, он все успел разведать. Так что можно спокойно было орла сливать. Заказал кучу крестов, в принципе. Так, а здесь крестьяне выходят на этот камень. Ну, кореец очень сильно хочет камень кушать. В принципе, он знает, что орла убил. В принципе, почему бы нет, да? Качество изучено. Ферм много, развивается нормально. Сейчас замковый переход нажмет. Так, ну здесь тоже есть рынок кузницы. В принципе, сейчас переход будет нажат. Предлагаю немножечко сейчас ускорить. Еще дома. Ну, уже у обоих игроков есть камень на замушек. Кто нажмет первый переход? Кто умеет отменять крестьян? Ну-ка. О, нажал переход, но не отменил крестьян. Так, а здесь все-таки то же самое. Ну, практически нет, тут почетче. Сам сыграет почетче. Ну, показатель добытых ресурсов много показывает, наверное, да? Но в целом, тоже 3 домика здесь. В целом неплохо. Я только сейчас понял, что он золото не качает. Ну, через продажу камня можно играть, конечно, за корейца. Ясно, я понял. Зачем? Почему? Все должно быть четко. Если бы он еще мог дома поворачивать, чтобы они как-то там красиво стояли, может, это и есть красота? Я не понимаю. Вот это красота. Ну, конечно, блин, ну, если уже так, то надо было и здесь делать. Ну, не знаю. Мне кажется, я тоже когда-то так делал, по приколу. Типа, почему бы нет? Ну что ж. И конюшня. Тоже, ну, барак, стрельбище и конюшня. А здесь осадка пойдет. Все честно. Все четко. Все продумано. Я бы офигел, если бы он еще вот этих крестов приволил. Это было бы жестко. Апгрейд на золото, соответственно. Кстати, сам шарит за то, что можно после технологий еще и крестьян заказ поставить. Здесь тоже такая тема. После технологий еще и технологии бахнуть. Так, ну он сейчас разблокирует весь лимит себе за инка. Имба. Имба. Ну, сражение не происходит. 21 минута игры, все понятно. Давайте домотаем до замковой эпохи. Кто будет релики собирать? Так, ну я думаю, сейчас оба сделают по 2 замка. Кто-то пойдет на форвард ставить? Добавляется второй скаут, кстати. Блин, кто куриц не съел? На центре надо курочек скушивать. Так. 39 крестьян. Феодалки, немало. Угу, смотрите, заранее. Буквально там, да, за 10-15 секунд вывел. И спилка все еще хорошая, уже на холм пошли. Тут, кстати, есть холмы, как можно увидеть по миникарте на арене теперь. Так, и замок сюда 2 крестьянками. Все капы бахает кореец. Замок 3 крестьянами. Так, ну что? Увидим вагоны против камаюков. Камаюки... Слушайте, камаюки могут и вагонов даже убить. Потому что у них очень такой хороший бонус по кавалерии. А у камаюки у них класс кавалерии тоже есть. Хоть это иконы лучника на самом деле. Так, тоже не маленькие экапы. Солидно. Монастырь. Кстати, эти здания полезные. В них нужно будет прокачать непосредственно кольцо и скорость на конных лучников наших из замка. Так, здесь еще универ, ТЦ, 2 замка, все четко. Автофермы, возможно, работают. 11 ферм на 20. Ну, золото начинает качать, да, очень... А, вот же шахта была на золоте, все верно. Сразу 2 замка, вот это, конечно, да. А что, сейчас прям камаюки пойдут или чё? Прикольно, он насеялся, кстати, так недурно. Нормалды. Смотрите, удаляют лесопилку. Перестраивает. Хорош. 500 ресов разница по отставанию. Так. Супер ферма.
кхмеры так могут фермы сеять вокруг своего замка. Потому что им не надо сбрасывать. Но тут какой-то вот грид такой квадратный. Должен придерживаться. Так, ну тут тоже ратуша за корейца. А вот здесь, смотрите, леспилочка подбудет. И, кстати, тачка у Форсмани есть. Ну что, кажется, заруба-то жесткая будет. Вагон копится внутри. Часто вижу, что игроки вот прям внутри копят вагоны. Ну, не вагоны, а уникальных юнитов. Довольно долго. Конечно, не очень люблю такое, но иногда это имеет смысл. Иногда это имеет смысл, если вы не хотите ничего показывать, рисковать. ТЦшки такие идут максимально стандартные. Так, в принципе, иногда можно увидеть в матчах топов. Ну, высокий рейтинг. Типа, такие тыловые ТЦшки, налез и золото. Четенько, в принципе, замок стоит. Мэп-контроль. Релик не зашифтован. Мужик, новый монах, кстати, тоже, блин, прикольненький. Фига там, блин. Лысый из Кореи. Хорошо. И да, смотрите, ничего себе, он коневод слабый, хорош. Кстати, Камаюкин делается, неужели это типа такой фастымп? Полуфастымп. От Форсмани. 2 замка, но его не убить, как бы, а. Его только можно супер ранним рашем убить, каким-нибудь ранним касселдропом, в принципе, если кто-то исполнит. Ну и все. Тут мало ли, какие у корейцев технологии есть. Может, они отсюда могут как-то зарашиться. Так что прикроемся отсюда. Блин, вот это мне нравится, конечно. Просто. Ну вот он не рассчитал, да? Четное количество тайлов, но сделал. Ну, я бы уже каменную сделал, честно, для красоты. Так, весь камень сожрали. Есть еще на замок. Здесь, кстати, тоже есть на замок, но собираются релики. Это проблема. Посмотрите, какие фермы. Просто четко базово. Шахта идеальная. Апгрейды суперские. 15 крестов закалено. Равно распределены кресты, кстати, все четко. А здесь пацанчик магит. В принципе. Ну что, предлагаю немножечко промотать здесь тоже. Делается еще барак, кстати, первый. Таун патрол, чтобы здание видели супер далеко. Посмотрим, как это работает. Джбоньк, плюс 4 тайла. Кстати, сделалась баллистика, интересно. Может, он ожидает раша. Форсмани сидит абсолютно без информации. Ну, на импы накопил. Все, замки есть. Можно нажимать импы, в принципе. Нужно ли? Если спилка не обновляется. Добытые ресурсы. Ну что, Форсмани догоняет. И по крестам обогнал. И 2 тачки это зароляют скоро. Хотя Сампс сделал таки первую. Экономика, блин, вообще, вот еда, золото на Камаюков засетаплено. Так, здесь 3 стрельбища. Это мем от Т-90. 3 стрельбища на нейтральном острове. 3 стрельбища. Ну, против корейца как будто бы в стрельбище играть такое. Ну, хотя, если мы считаем, что против вагонов что-то надо, то, в принципе, можно и с кермами поиграть. Скидка на юнитов и на скермов работает, да? И, кстати, импы нажаты. Здесь тоже вот такие фермы квадратом идут. Не приклеивает их к ратуше. Я понял. То есть он вот эти приклеивает, дальше ведет, и тут уже... Короче, ему нужно только красивая ферма. Окей. А здесь что? Ну, здесь домики-то надо доставить. Ну, хотя тогда они блокируют проход. Да, некрасиво, некрасиво. Да, действительно, идет элитный скирмишер. Импы, кстати, тоже примерно одинаково. Блин, мне нравится, как они играют. Они просто пока что не воюют. Тоже универчик чисто, блин. Не то, что вот топы. Вот топы они постоянно забывают. Универ... Блин, ну как он строится? Это просто жесть. 5 стрельбищ. Апает стены, скирмов, первую стрелу. 5 стрельбищ, серьезно? Так, тут 5 вагонов вижу в заказе. Еще раз перестроили спилку. Да что за хорош? Как же он сетапит экономику, просто жесть. Здесь еще тоже дома, и у игроков домовтыков нет. Просто какие-то геи абсолютные. Просто четко. Зачем вот это воевать рано, если можно просто строить город? Строим город, строим город. Еще, блин, а что вот это? Почему тогда так? Типа, ну почему? Почему ты сбился? О, подъемный кран. Ускорять надо 20, наверное, процентов скорость строительства. Не 3, нет, 20, наверное. Бонус 30% это у испанцев. Вот так я думаю.
Так, но здесь все-таки вагончики готовятся, и, наверное, чувачок думает, что, может, вот это действует на вагончике. Нет, проблема в том, что действует армор у них лучник, который изучен. Импы просто одновременно, просто perfect. Смотрите, какие стены. Крутые, крутейшие, просто. Что за знак? Что за знак? Знак солнца? Так, в принципе, вагоны могут разобраться с дикими животными. Укрепляются замки, то есть, блин, неплохо бустит свои замки. Но армию вообще не делает Форсмани. Но он такой, типа, а что делать армию? Он готовит здание, там по ситуации будет делать. Ну, так, а вот и, соответственно, врыв. Без петард, без всего. Естественно, реакция. Химия, вторая стрела, все дела. Есть колечко, кстати. Пила. И вторую тачку все доделали, молодцы. Камень слабо качает кореец, честно говоря, всего 2 крестами. А здесь, получается, нету доступа к другому камню в Форсмане, поэтому, ну, 3-й замок он может сейчас поставить, и, в принципе, докупить даже 4-й замок можно. Но он не хочет идти в Камаюка вообще, он выходит в застрельщиков. Смотрите, Advance Link. Коронка, которая делает так, что у скирмов становится, ну, у них пропадает минимальная рейндж. Таким образом, ну, это не сильно помогает. Против вагонов, как бы, минимальный рейндж. Ну, то есть они всегда могут стрелять там под себя и все такое. В принципе, забавно. Ух ты, кавалер. Тогда не зря он кавалерия. Кавалер за корейца. Редко мы видим кавалера за корейца, совсем не их тема кавалерия. Но можно по ситуации сыграть, если ты контролишь действительно 5 реликвий, если у тебя вся карта золото, то золото плюс золото. Это сильная комбинация, в принципе, да? Нет седла, нет последней брони. Ну, есть кавалер. Паладинов что нету. Скок, стрельбищ, господи. 4 треба неожиданно заказал. Оборона требов. Так, здесь, кстати, ворота такие стоят. На дурачка я бы, в принципе, наверное, подошел парой крестьян и попробовал поставить ровно ворота сзади. Не чинить, чинить очень долго будет. Он заметит и убьет. А поставить сзади ворота и заметит. Минус 2 креста. Не заметит. Все. У нас готовая стена. Второй слой стены есть. Так, и вот погнали. 40 скирмов в заказе. Правда, и Conscription сделал. Ускорение производства. За апы он шарит. Ну, блин, чувак. 12 тысяч игр. Просто хорош. На уровне сурового листа. Так, здесь, кстати, на всякий случай еще арбалетчики апаются. 1 штук. 1 штук. И выходит, соответственно, скирмишер. Супер дешевый инский скирм. Забегает бедный скаут и такой баланский. Шух-шух-шух-шух-шух. Бежим, бежим, бежим. Ух ты. И сдох. Так, апы делаются стремительнее. Даже кроп ротейшн. Суперфермы. Жалко, что релики не дождались. Нас не дождались релики. Ну что, пора выходить сюда, наверное, Форсман. Он лидирует по счету и забирать вот эти ресурсы, возможно, даже замком. Но как он решит? Он решит стену делать? И еще стрельбище. Ну ты упоролся. И в конце концов у корейцев же есть их ракетные установки. Так, а здесь что? У элиточки. Посмотрите, какие красивые элиточки теперь. Какие коники с какими гривами, как в сказках, да? Тык-тык-тык-тык-тык. И такие шипы, блин, капец просто. То есть даже нельзя просто как бы спикировать сверху на парашюте и как-то их захватить, потому что там опасно очень. Да, в принципе, продуманные технологии. Что тут у вас происходит? То есть я вижу, что апается пехота, но в принципе чувака все устраивает. Если скирмы не работают, значит ты сделан достаточно скирмов просто. Нет, в принципе, да. Мужики такие стоят, чисто... Не знаю, что они должны какой-то заговор замутить, мне кажется. Или им норм. Нет, к сожалению, в эпохе какой-то там морали, юнитов или что. Так, коронки раскачиваются. Fabric Shields. Это дополнительная броня для камаюков, слингеров и орлов. Неужели орлы все-таки пойдут? Не, ну бараков нету. Сколько ему стрельбищ надо? Но это на всякий случай. Когда скирмы умрут, надо будет быстро их восстановить. Ипсон. Вышки? А мужик делает вышки. По всей карте, очень забавно. Повышенная дальность на корейские вышки, у которых автоматически есть апгрейд. Так, конники здесь, конечно, есть, но не верю, что их мало.
Было бы на 10 больше, тогда бы поговорили. Так, вот ворота. Так, элитный Камаюк. Ага. Выбор есть. Наконец-то осадка. Кстати, кто не знал, анагры забрали, да, у корейцев, но есть рокет-карты. А могут ли они рубить лес? А вот в замковой эпохе не могут. А как прокачаешь тяжелый, могут. Вот так вот. Все просто. Насколько мне... Если я не ошибаюсь. Ну, вроде так. Химию, кстати, не прокачал сам Курейц. И... Слушайте, он довольно быстро пробивает, на самом деле. Но скермэш покажут. Покажут скилл. Далее, кстати... О! Отлично он делает это! Тяжелый рокет-карт. Давай посмотрим. О, как сейчас скирмы... Смотрите, как он заказывает. 18, 19, 20, 21, 23, 24. Он вручную это делает, он не знает, что есть shift. Если бы чувак знал, как работает shift, он бы сколько рейтинга поднял. Это как я, когда на мышке. Я на мышке также играю. Без шифта. А это еще что? Синкичон. Ну что, это повысит... это вообще тема сейчас что делает? Она повышает, ну, дальность. Там еще черепаха, но это не важно. Черепахи нас не интересуют, нет воды. Рокет-картов. Плюс черепахи будут еще больше снарядов каких-то огненных выпускать. То есть еще больше какого-то сплэш-урона будет. Ух ты, он пошел реально в камаюков массово просто. Нифига себе они спамятся. Слушайте, смотрите, какой красивый юнит. Зацените базу просто. Это как какой-то герой, что ли. Смотрите, какой пик высокий. Вот эта еще штука трясется. Это палка такая деревянная. Блин, сколько... Офигеть, она высокая. Типа, она реально... Она даже не 4 метра. Посмотрите на этого мужика. Она там под 5 метров. Ну, она, короче... Представим, что это мужики большие. Такие инкские большие мужики. 2 метра 10 сантиметров. Тогда палка где-то 5,40. В общем, мне кажется. А вот это, кстати, комбинация очень здоровская. У инка одна из лучших, я считаю. То есть скирмы Камаюки. На это даже много еды надо. Требы в максимальной безопасности, как бы. Тут. Кстати, в 2 ТЦ он играет и уже вышел на лимит, тут 150. Ну, пока сам такой, типа, на чиле. А чё мне делать армию? Ну, сделал вагонов, конечно, красивых. В принципе, кстати, химию доделал. В принципе, у него, я думаю, все остальные апы уже есть. Да-да. Выше, кстати, совсем немного. У него 1000 камня, мог бы и поспамить. Так, на требу еще не забывайте engineering делать. Таун патрон, он же не влияет. Аванпост смотрит. Блин, аванпост видит далеко. Найс. Он видит требу подъезжающую. Четкий аванпостик. Да и здесь есть. Смотрите, как все продумано. Домики, стрельбище. Максимальная продуманность. Фермы здесь. Все идеально просто. Вот шахты еще надо удалять. Ну, может и не надо, может они пригодятся как. Рокет-карт, одна штука. Скирмы. Сколько? 15 юнитов она убила. Вторая штука подходит. Он стреляет в требы. А Камаюки? Камаюки отдыхают. Не, ну рокет-карту никто не снайпит его. Ой-ой-ой, как же он сыпет просто. Как же он навалит. А вот Камаюки, они заходят. Ты что, не микришь? Если ты не микришь, то ты сгоришь просто. У Камаюка 80 хп. Смотрите. Они должны атаковать все одновременно. Что они тупят? Они не тупят, они ужирают со своим бонусом 12 по кавалерии. Они уничтожили вагоны. Фуллапнутые. Правда, по ним нашивают рокет-карты, которые убили уже 40 юнитов. Но рокет-карты это просто топ. Это топ здесь, потому что пушек нету у инка. Инку вообще как контрить такие осадные орудия? Кстати, замок наконец-то. Монахами только что. Так, здесь выходят какие-то корейские кавалеры, но, блин, Камаюки заказывают. Кстати, скирмо больше не будет. Скирмы бесполезны. О, посмотрите на это. Закопанные вагоны. Блин, прикольно, если бы это как-то типа использовало, что ты типа когда ходишь, поэтому получаешь еще дополнительный урон. Здесь, блин, пошел. Пошел. Все распалось просто. Вниз считайте дальность, единичка. Жух. Блин, они очень прикольно сделали Камаюков. Вагоны тоже, вот эти юниты мне очень нравятся, в принципе. Их визуальчик. Так, новый замок тоже, кстати, можно заценить. Еще, блин, прикольно так. Мужик. Понял. Тебе нормально? Требу убегает даже под второй замок. Тем временем здесь переходит еще Камаюки. Так. В это время ставится замушек. Важный. Так, ну здесь Камаюков разбросает баллистика на замках. Но один треп они выпилили. Здесь можно чинить. Ну, навряд ли, если ребята будут прямо активно чинить сразу. Прям там в бою, тем более. Это прям уже
Типа задротство. Хотя доступно абсолютно всем. Сразу выход на камень и погнал. Камаюков не может остановить сам, схватительно лидирует по счету. Ему реликвии уже принесли 3200 ресов. В принципе, по ресурсам они идут просто вровень. Ух ты, рокер-картов становится много. Ой-ой-ой, я не знаю, что против них придумать. Теоретически их можно требами выбивать. Хотя бы у Инка есть осадная инженерия, это неплохо. Требы стреляют дальше, ну-ка посмотрим. Но так. До пушек додумается самс или нет? Здесь он выходит на куры, нет, на золото. Я думал, куры нужны. Куры не нужны. А в Корее не кушают куры или что? Ладно, я не эксперт. Как же они мастятся? И теперь есть 3 замка, да? Да, теперь он спамит с 3 замков. Ну хорош, чел. Ну-ка, ПМ подзачекаем. О, это серьезно? 60, 69, 40. А, он заказывает. Видите, он заказывает. То есть он каждого юнита заказывает мышкой, как Only Mouse. Это и есть, по сути, Only Mouse. Наверное. Ну, я не знаю. Как же он там жмет. Просто. Они делаются быстро. А ресы капают. Еще и ресы капают. Так. А вот теперь серьезная проверка камаюков. И рокет-картов тоже. Ну, если микрить, если еще бы какие-то там, не знаю, скорпы были или что. Так, ну... Ну, они сближаются. Ну, как же много падает камаюков. Нет, какие скорпы? Ладушек. Кстати, убил все рокет-карты. Они стоят 155 золота каждый, но все равно очень много камаюков пало. Я считаю, это все-таки слив был камаюков. Ну, просто что можно их еще заспамить. Опять, смотрите, вырастает количество, он заказывает их. Он жмет. То чувак тут 10 АПМ, 60 АПМ, просто жмет в камаюка. Жить. Так, убил замок, убил тут все, то хорошо, требы развалили. Тупо камаюки, тупо красивый юнит. Мне кажется, чел кайфует, потому что он играл 6000 каток на инках, и теперь им такого красивого юнита дали, посмотрите. Он просто на кайфе, на приколе. Здесь выходит штука это. Так, ну не хватает пороху. Канониров не хватает, у которых будет бонус по камаюкам. Очень сильно не хватает. И сам сделает скирмов. Ай-яй-яй-яй-яй. Скирмы. Проблема в том, что камаюки очень похожи на пик, но у них броня не класса пик, да? Поэтому скирмы их не будут так сильно контрить. И лучники. Потому что это не пики. Это непосредственно пехота с бонусом по кавалерии. Так, но есть один канонир. Мискликом, не мискликом, но заказанный. Кстати, где вышки? Где пушечные вышки? Ресурсов просто миллион. Форсмани больше тратит. Детали скирмы это прекрасно, но требы работают четенько. 4 треба. 90 камаюков скоро будет. Главное, чтобы лимита хватило. Лимита, кстати, четенько. 108. Экономика. Четко. Очень мало армии. Не может сам намаситься. А сам в чем его проблема? Он не знает, как заказывать юнитов или что? Или он не может определиться? Он не понимает, с чем воюет просто? Что происходит? Какие-то аборигены захватывают все. Как же так? Что делать? В наказание стоят сзади и нюхают лошадиные что-то. Ой-ой-ой, треп запустил внутрь камаюков. О, это будет проблема. И как мы дефаться тут будем? ТЦшками? У камаюков же 6 брони отстрел. Родная нулевая броня, но плюс 6 за счет коронки. То есть броня у них 5-6, это будь здоров. Скорость тоже нормуль. Не какие-то медленные сержанты. Ну, скорость нормуль. Они атакуют монастырь. Явно есть бонус там какой-то по зданиям еще у них. Какие у них вообще бонусы? По зданиям двушечка. Верблюды 10. По-моему, люкам 1. Ну и по слонам. Слонов они, конечно, развалят. Ну, камаюки, конечно, одновременно атакуют. А он выбивает релики. Ну, красавчик. Все, релики принесли 4200 голды. Но... Так, новая пачка готовится. Ё-моё! Смотрите на это сборище. Так он может их бесконечно делать. Пока есть золото, скажем так. Но золото тут не выжжено. Курицы такие в афиге просто. Вот это контент просто. Так, релики выбиты. Стена есть. Стену надо апать. Хотя, если ты открываешь врагам стену, то зачем ее апать? Как остановить требы? Не хватает пороха здесь. Корейцу, конечно, дико. Он сюда типа пушил. Выжирает золото. В центре. Но это нейтральное золото. А не золото форсмани. Ну почему он не тратит на самом деле ресурсы? То есть тут 3 юнита заказано, тут 2 скирма. Это очень мало. То есть и там чувак, конечно, с заказом
Мышкой просто прокликают. Ну, теперь он, наверное, отдыхает. Да, уже заказал Камаюков, сидит на лимите практически. Можно расслабиться. Перекладываем трибушеты, охраняем их. Все. Все четко. Слушаем куриные вздохи. Здесь лесопилки вообще нету. А здесь чуваки тоже работают нормально. Все, фокус на армию идет. Кстати, я уверен, что и Камаюки и стену раздолбают очень быстро. Они могут же застакаться, и штук 20 могут одновременно тал стены бить, ровно как и степлансеры. Кстати, даже лучше, чем степлансеры. Почему? Потому что юнит там меньше, значит их в точку влезет больше. Да? Размер юнита маленький, а лансер большой. Так, погнали. Как же он аккуратно юнитов заказывает, и что? Ага. Тут есть сконверченный Камаюк так-то. Специальный воин. Так, ну ладно. Сам такой думает. Ничего страшного. Релики он утаскивает, кстати, куда? Не вижу. Ага, вот сюда утаскивает релики, молодцом. Это ж прям у него 5 монахов. Что себе? Так, крестьяне пошли на форвард. Ой-ой-ой, первые арбалеты вышли. Но защита от стрел у камюков тоже здоровская. Тут действительно, кроме пехоты, мало вариантов. Даже чемпионы, наверное, не справятся с ними. Потому что они одновременно бьют. В этом их фишка основная. Так, ну здесь еще... Ну здесь они разберутся. По идее. Анимация атаки, конечно. Посмотрите, какое расстояние, да? Ну-ка, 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 ну-ка. Кто меня похиляет? С кирмы помогите. Помогает, помогает. Снова пошел заказ. Кстати, с кирмы снова добавляются застрельщики, они же. Камень жирается. Можно поспамить замками. Штуки 4 бахнуть замка в центре карты. За инка. Ну, форсмани контролируют ситуацию. Хотя тут апнули стены и даже хит шот. Блин, люди, наверное, некоторые вообще не шарят. Чего они апают? Что-то в универе есть. У корейца есть в универе, по-моему, все. Единственная цива, у которой все апгрейды в универе. Соответственно, он делает апгрейд, который увеличивает очень сильно урон замков и вышек по кораблям. Корабли? Вы корабли? Мы курочки. Так, разведотряд скирмов. 5 реликов перетащено. Перетаскано. Так. Ну, кстати, обе цивы, да, похожи в плане дешевизны юнитов. У корейца скидка на лес, на военных юнитов. Довольно сильная, кстати, 50%. То есть, если конный лучник стоит обычно 40 леса, то конный лучник корейца стоит всего лишь 20 леса. Скирм то же самое. То есть, супер дешевые скирмы, на самом деле. А здесь скидка по еде на юнитов, то есть, тоже на скирмов работает. Но в меньшей степени они еду стоят. Поэтому такое, кстати, золото тут перестало сдобываться. Так, ну... Неужели затащит? Вообще-то тут апнутая стена. Плюс есть какое-то количество канониров, это 10. У них урон 17 плюс 10 бонусом по камаюкам. Но есть для этого скирмы. Скирмы очень хорошие. Так, требы. Слушайте, тут требы можно пострелять даже вот сюда, наверное. Пованшотать вагоны. Но зачем, если есть камаюки? Как же он, конечно, тут тоже не шарит, что это по факту. Вот для чего надо знать, что это конный лучник. Вот для того знать надо, что конный лучник, он не убивает. Действительно, трибушет. И это тоже не убивает трибушет. Какой бы там у тебя урон высокий не был, 9 плюс 4, все равно трибушету пофиг, у него там броня 150, правильно? 150 отстрел. Соответственно, это как тараны бить. Здесь только есть всякие исключения в виде там порох там немножко бонуса имеет. Ну да. И канониры ложатся, да? Но, честно говоря, здесь не может скопиться синий. Опять вот эти вот ловушки. Реально опасные. И замок. Блин, вот это, конечно, тема. Я раньше не замечал этого. Какие-то, блин, противотанковые ежи. Противоинкские ежи. А как же перестроить? Из кермов он тоже вручную заказывает? Я понял его проблему. Ну, входит в город, как бы. Разбежаться. Наводить хаос. Нет, объединяет их. Хочет пойти убить в шоу. Опять монастырь будет искать? Или ТЦшку? Или просто? Просто объединяет, заводит трибушеты. Одновременно делает замок. Тут, кстати, не дадут достроить замок. А хотя крану на пол не дадут. Все-таки корейский вагон довольно сильный, правильно? Ну, на тоненького дают. Не достроил. Так, а здесь что? Бивает ТЦ. А, ну он и замок одновременно требит. Бивает ТЦ. ТЦшка что-то там стреляет, конечно.
Замок, он атакует крестами, выходит еще скир... Не, выходит еще Камаюки. Боже, ну ресурсов какое-то просто космическое количество, на самом деле. Выходит Rocket Card. Кстати, хорошая тема была Rocket Card. Он вспоминает, они поздно. Действительно неплохая. То есть куча разных стрел вылетает. Офигеть. Ой, тут есть дырочки, кресты, лесорубы. Все кресты идут сюда. Кстати, у Инка же бронированные кресты тоже. Я забыл про это сказать. ИГГ, кажется, прописывает мужик. Добытые поинты. Road to 600 Эва на инках, на новых инках. 260 камаюков, 124 скирма, 4 древа. Найс. Здесь, конечно, чувак не смог намаститься, 20 ПМ, но здесь 15 и ему хватило. Эффективность крестьян, кстати, да, у Форсмани больше, он больше добыл ресов по итогу. То есть чувак такой долго заряжает, основательно, и едет, и перекатывает мужиков. Да, вот так играет. Блин, ну, мне, в принципе, приколол этот матч. Это, кстати, рейтинг, ну, не самый низкий далеко. 600. Это боевой рейтинг. Хотя, сложно сказать. Ну, такой, немножко не темповый, немножко, но нормалек. Милитари. Ну, кореец больше убил, кстати, но это рокет-карты зарешали, вот эти лишние 100 убийств, да? 95 армий, экономика. Экономика, ну, кореец, блин, ну, странно, кореец, действительно, он же добыл 5000. А как так вышло, что 5000 золота, вот оно настолько и больше он действительно добыл. У него золото 2000, то есть он реально потратил. Ну да, золотыми юнитами играл, кавалеры, вот это все. Они не сработали. Не смог намаститься. Society. Замки 5-3. Больше выше корейцу бы и нормально было бы. АПМушек. Ну, ЭК-АПМ 5-6, милитари 10-14. Что он там 14? Водил юнитов своих. Нормально. Мышкой заказал камаюков и пошел в бой. Блин. Ну, я пошел, короче, на Only Mouse садиться и буду повторять. Это реально имба. Мне как-то, помню, просили сыграть, типа, тупо тевтонскими рыцарями на Only Mouse, сработал вообще изи. Вообще изи сработало. Так и тут камаюки имба. Ну, кстати, их, по-моему, именно камаюков вообще никак не трогали в новом патче. Типа, ну, помимо скина, конечно. То есть вообще никакие статы не изменились. Ни цена, ничего. Просто юнит как был имба, так и остался имба. Правильно? Или я что-то путаю? Не, по-моему, правильно. По-моему, правильно. Ну, кстати, рокер-карты тоже посмотрели. Блин, такая шипастая цифра теперь корейцы. Вот это, конечно, прикол. Ладно, кто насладился этим матчем, можно поставить лайк. Если хотите еще, чтобы я поискал каких-то легенд низкого рейтинга, тоже обязательно пишите в комментах на ютубе. Я, конечно, пытался найти прикольный матч среди супер низкого рейтинга, но там прям долго, душно, и там нету, там очень редко получается так, что, ну, я особо не встречал прям равный какой-то матч, там просто какой-то перекат идет, честно говоря, и там сложно за что-то уцепиться.